Здравствуйте. Меня зовут Роман Бестужев-Уланский, и я известный охотник, специалист по биомедицине. Являюсь автором сайта, много лет автором сайта russianhunt.ru. Значит, сегодня я вам хочу кратко рассказать о применении барсучьего и медвежьего жиров в медицине. Традиционно эти жиры всегда использовались на Руси, их так и называли наши предки язвенники. То есть, помимо того, что основная их известность, про них известно, что они лечат в основном легочные заболевания, но, как выясняется и как показала наша многолетняя практика, они отлично справляются и с суставными заболеваниями, с кожными заболеваниями, выпадение волос, ну и, конечно, болезни желудочно-кишечного тракта. На Руси их так в старину так и называли язвенники. Вот, применялись при лечении тяжелых заболеваний, таких как язва желудка, язва 12-перстной кишки, колиты, гастриты, там, энтероколиты, особенно в начальной стадии. Практически очень эффективно даже их использование при прободной язве, при этом они никак не заменяют традиционное медикаментозное лечение, они дополняют и усиливают. Его прекрасно сочетается, подчеркиваю, с любым медикаментозным лечением. Как говорится, тут все средства хороши для излечения, поэтому одно другому не мешает, абсолютно хорошо и эффективно адаптируется, как с таблетками, так и с уколами, поэтому достаточно дополняют и усиливают лечение, что, соответственно, в свою очередь ускоряет и способствует более быстрому заживлению и избавлению от болезней. Также применяется, кратко можно сказать, при лечении кожных заболеваний, экземы, мокнущие сухие дерматиты, различного рода язвочки, в том числе и долго не заживающие. Ну, у детей это может использовать у маленьких деток при лечении различного рода диатезов, опрелостей, таких вот раздражений на коже, в принципе, и особенно эффективно он используется при косметологии. Вот женщины их любят очень часто использовать. При разглаживании морщин изумительное его применение, очень быстрое, эффективное и простое. Вот. Наносится тонким слоем на кожу лица, либо там на пораженное место, допустим, шея там, или спина, или какие-то проблемные другие зоны кожные, которые там у разных людей, у разных, соответственно, бывают, у каждого они свои. И, соответственно, очень кожа в этих местах быстро регенерируется, самовосстанавливается, приобретает удивительный такой моложавый вид, как у ребенка, ни одной морщинки. Вот. Эффективное использование, особенно эффективное в профилактических целях после бани, сауны, вот, на распаренное тело. В следующих выпусках мы коснемся этого более детально и уже раскроем более глубоко применение подобных жиров в профилактике. Вот